Моя бабушка живет в частном доме, и я не очень люблю у нее оставаться, да и никогда не любила. И вот, когда маме понадобилось куда-то там ночью отъехать, то она меня запихнула в эту деревню. Вот вечер, я лежу и смотрю ноут, который прихватила с собой специально, чтобы не было скучно. Резко, с того ни сего, меня начало клонить сон. Так я и уснула. Проснулась только где-то в 2 часа ночи. Посмотрела на заставку электронного будильника. Капец, 1:45. Так и не досмотрев фильмец, я отлаживаю ноут и выхожу на кухню. И тут до меня доходит, от чего я просыпаюсь. От 3 коротких стуков в стену в моей комнате. Тогда я очень сильно испугалась, ведь это был же частный дом. Я со всей скоростью на ватных ногах шмыганула в постель. Спряталась под теплым одеялком и выжидала. Кто-то, как будто услышав, что я перемещаюсь по дому, начал так громыхать в стену, что я думала, что стена просто развалится. Так я и уснула. То есть отключилась, мне было слишком страшно. Как только я проснулась, я побежала к своей бабуле и решила спросить у нее, что за ночной инцидент такой. И тут поведала она мне такую историю. Однажды в деревне был у нас мальчик, который очень обожал гулять и звал всех. Детям в кои-то веки надоело с ним гулять, и они все говорили, что заняты или что-то там делают. От скуки он решил забрести в лес. Его никто не нашел после этого инцидента. Только через 3 недели он вернулся в деревню. Только, наверное, это был не он. Какое-то синее обмякшее существо с волдырями и оборваниями плелось, хромая по нашей деревне. Шло к своей маме. Откуда я это узнала? На следующий день мать нашли мертвую, выпотрошенную. «Откуда вы узнали, что это был именно тот мальчик?» Поинтересовалась я у бабушки. Бабушка мне добавила, потому что рядом с трупом матери нашли записку. «Нам будет весело погулять. Приходите ко мне в гости». Его лучшие друзья тогда еще не знали, как он выглядит ужасно, и решили пойти его поискать в лесу. Ничего не найдя, они, отчаявшись, ушли домой. Вечером стук в стену. Дети с радостным визгом побежали открывать. Открыли, и всю семью нашли мертвой после этого, и никто больше никогда не открывал двери. После такого инцидента я больше никогда не приезжаю в эту деревню, а бабушку сама зову в город.